Шнайдер, прекративший по собственной инициативе свою работу в качестве геолога на правительство США, рассказывает о строительстве глубоко под землей баз для строительства более 131 базы на территории США на глубине минимум в 1 милю с применением инопланетных технологий. Им были показаны образцы металла вплоть до элементов, имеющих атомное число 140. В продвинутых технологиях по созданию стелсов предполагается использование металлов неземного происхождения. Это видео, сделанное в Денвере в ноябре 1995 года, было якобы утеряно до конца августа 1996 года, когда стало вновь доступно для просмотра. Это последнее известное видео с Филом Шнайдером, когда тот еще был жив. Он был уничтожен предположительно 11 января 1996 года. Остались живых бывшая жена Синтия Дрейер и его 8-летняя дочь. Распространяет это послание среди своих знакомых, чтобы все американцы обратили внимание на ту страшную опасность, которая грозит США. Примерно 3 года назад мне позвонили, точнее 2 года назад, и предложили встретиться с одним человеком. Он в то время продолжал работать на правительство США, и он мне примерно рассказал, чем он там занимался. Очень скоро этот парень понял, на кого он на самом деле работает. Будучи честным человеком, примерно год назад он окончательно порвал с ними, с теми, кого он называет истеблишментом нового мирового порядка. Он работал в качестве геолога на правительстве США, так же, как и на НАТО. И он обнаружил, что там происходит что-то не так. Он откровенно поговорил с ними, и я сразу же его зауважал за такой поступок. Он уволился с работы и сейчас читает лекции о своей работе. К сегодняшнему дню он прочел уже 30 лекций. Они были очень удачные и интересные. Настолько успешные, что на него было совершено 13 покушений только за прошлый год. Он выжил физически и морально. Могу сказать, он и защищает себя своими выступлениями. Итак, хочу представить вам Фила Шнайдера. Выступление Фила Шнайдера записано на видео и на пленку. Запись вы можете приобрести позже. Привет, полагаю, мое выступление не заставит вас спать. Я Фил Шнайдер. 17 лет работал на правительстве Соединенных Штатов в качестве геолога, инженера по аэронавтике, а также инженера-строителя. Я занимался сомнительными работами. У меня имелось много данных, и я их собирал страницы за страницей. Данные давали мои друзья, работающие в Лос-Аламосской лаборатории. Но большая часть статистики была утеряна. Я подготовил выступления по различным темам, которые, может быть, немного перегрузят ваш мозг, но начну с самого начала. Как я уже сказал, я 17 лет проработал на правительстве США. По ходу изобрел методы создания взрывных зарядов, а также дефлаграции, быстрого сгорания без детонации камней лазерами. Это означает, что порода буквально плавится или превращается в порошок путем воздействия специальной комбинации лазеров и мазеров. Остатки породы затем применялись в качестве покрытия типа материала, похожего на агат. Представьте себе кусок агата, который является твердым кремниевым минералом или породой на самом деле. Но сейчас нас интересует другая тема. Это та область, в которой я работал 11-17 лет. Я работал на Грум-Лейк, секретная база, входящая в комплекс пресловутой зоны 51. Район озера Грум я покажу вам прямо сейчас на рисунке. Это прямо здесь. Грум-Лейк
озеро Грум, тихое местечко. Много слухов ходит о тех местах. Конечно, люди стояли там на улице в течение многих лет и спрашивали, что это такое там летает. Там летали какие-то странные штуки. Позвольте мне дать вам краткий обзор. Начнем с истории этой земли, с древних времен. Еще в 1909 году американская кавалерия занималась отловом некоторых бандитов, которые пересекали границу в Мексику. В место, называемое трус, правда, или consequence, последствия. Сейчас это штат Нью-Мексико. И они заходили в пещеру, где укрывались так называемые бандиты. И когда они уничтожали их там, с ними происходили вещи, которые они не могли объяснить. Эти аппараты или корабли называли подковами. Это были НЛО. Когда они их видели в тех местах, то называли демонами, серыми бесами, маленькими серыми парнями. Это было в 1909 году. Далее, в 1933 году наше правительство с европейцами, в основном с французскими, английскими коллегами, начинали активно заниматься специальными исследованиями, связанными с небесными явлениями. Еще раз термин «летающая тарелка» или «летающий диск» появились гораздо позже. Предположительно, их начали использовать примерно в середине 40-х годов. Во всяком случае, все дело в том, что и в 1946 году, я бы хотел добавить, их наблюдали, когда мы занимались испытаниями атомной бомбы. Как, конечно, на атолле Бикини. Некоторые из фотографий показаны здесь на доске, взятые из армейских архивов США. Во всяком случае, эти летающие корабли были замечены в 1945 и 1946 году. Некоторые из них называли фуфайтеры. Вы называете их, вы знаете о них. О них было уже известно в 1935 и 1936 году нашими ВМС США. И они наблюдали с подводной базы на острове Бикини. И это явилось, вероятно, одной из причин, почему такое количество атомных бомб было взорвано именно в этом районе, а не в других областях, которые находились еще в большом отдалении в южной части Тихого океана, вдали от морских маршрутов. Но во всяком случае все это подуло позже, примерно 6-8 лет спустя, в 1956 году, печально известному договору правящей тогда администрации Эйзенхауэра с инопланетянами. Это так называемый Гриадский договор 1954 года, который предполагал обмен технологиями с пришельцами, альянами, на их возможность похищения людей и несколько голов кота. Подписанные документы и прочие соответствующие вещи держались секретно. Естественно, в конечном итоге все договора были нарушены пресловутыми инопланетянами, еще большими ужасами, чем так называемые люди. Таким образом, договора с пришельцами часто просто даже не клочок бумаги. То, что они подписывают, для них ничего не стоит. Так или иначе, моя работа в качестве геолога была связана со строительством подземных военных баз, некоторые из которых строились на глубине более 2 километров под землей. И я думаю, что когда вы послушаете сегодня Элла, если у вас возможность его послушать, он вам расскажет фактически, что он ездил на некоторых высокоскоростных монорельсовых подземных поездах, если их так можно называть. Все подземные базы воедино, некоторые из них способны перемещаться на воздушной подушке, зависать на 3/4 дюйма над железной дороги на большей части магистрали. И на самом деле был на одном из этих
поездов. Я работал там в одном из туннелей, помогал в строительству некоторых других туннелей. Я, кстати, помогал в работах на 13 глубоких подземных военных базах. Приобрел богатый практический опыт. Одна из пресловутых баз находится в районе Дульче, южный, юго-восточный, юго-западный район Дульче в штате Нью-Мексико. Лос-Аламосская региональная лаборатория, где мы построили несколько герметических помещений, которые находились очень глубоко под землей, более мили в глубину. А также построили дополнительные объекты на Грум-Лейк и комплексе С-2 и С-4. Имеется в общей сложности 9 подземных баз. Они называются DUMBs. Много нового можно сказать об дамбе немой, но дамбс означает глубоко подземная военная база или глубоко под землей. Дамб-2, например, представляет собой базу для подводных лодок. Я также помогал в строительстве некоторых из них. Некоторые располагаются на нашей континентальном шлейфе, некоторые на островах Атлантического и Тихого океана, стратегически важных местах. Вряд ли мне хватит одного часа, чтобы обо всем рассказать. Постараюсь выжать максимум информации за отведенное мне время. Так что я постараюсь побыстрее тараторить здесь, если вы будете открыты тому, о чем я рассказываю. Основной темой моего обсуждения здесь в основном связать то, что происходит на этих глубоких подземных военных базах. С тем, как наше федеральное правительство, которое постепенно превращается в правительство ООН в наше настоящее время, использует их. Также и о новом мире, о новом мировом порядке, которым подводит нас высокосекретная организация, и кто из высокопоставленных лиц отдает им приказы. Я попытаюсь в основном связать и рассказать о том, что происходит. Многие из нас пребывают в неведении. Мы получили, может быть, совсем недавно здесь фотографии пришельца в Розвилле. Я просто хочу сделать очень краткое заявление по этому поводу. Фотографии не выдерживают никаких компьютерных тестов, которые проверяли структуру фото. И, следовательно, они подвергались ряду, что является подделкой. Это фальшивка. Настоящей реальной фотографией был снимок обугленного или мертвого пришельца, который был один из нескольких подвергшихся вскрытию. Ее отдал мне друг по имени Скип Тромбах из Сиэтла. Его отец работал там в качестве одного из главных врачей. Он был родом из Германии и в то время работал над некоторыми материалами, взятыми при вскрытии одного из них, как я понимаю, вместе с другими людьми. Во всяком случае, вы вовсе не обязаны верить ему. Это также касается и меня. Так я всегда говорю, не берите в голову, будьте более скептичны, когда слушаете меня. Так давайте поднимем руки, посмотрим, сколько людей слушало о Розе в Нью-Мексико. Очень хорошо, больше всех. А сколько людей слушали о черных вертолетах и других видах летающих тарелок, типа тех, которые находились над Грум-Лейк и в других местах? Очень хорошо. Ну, это очевидно, вы хорошо просвещенная аудитория. Большинство из вас, наверное, видели черные вертолеты или даже иногда перед вами мелькал черный F-118 или стелс, как они его часто называют. Или бомбардировщик Би-2, Би-1, или некоторые из тех других сложных самолетов, которые сейчас рекламируются как новые технологии. Еще раз, откуда мы получили эти новые технологии? Ну, очевидно, у нас руки были коротки сделать подобное. Наш маленький пришелец, наш маленький приятель, обменялся с нами кое-чем не просто так. За нас сделки исчезновения огромное количество людей. Статистика просто ошеломляет. Есть статистика от ФБР, военной разведки, ЦРУ и от статистического агентства. 100 тысяч детей и миллион взрослых исчезают каждый год. И это не в результате убийств или изнасилования или самоубийств, ничего подобного. Все пропали без вести. Куда подевались эти люди, никто не знает.
Может быть, один из нас в этом зале или кто-то сталкивался с этим лично, потерял любимого человека или друга, или кого-то еще, и это прискорбно. Мой лучший друг Ронни Ромель несколько лет назад был убит, потому что мы осмелились выложить кое-какие материалы в печати. В то время я еще работал на правительство, так же, как и он. Мы осмелились выложить в печать информацию о так называемой стратегической оборонной инициативе, или «Звездных войнах», как о части нового мирового порядка. Она первоначально была написана как своего рода пародия или шутка. Там был изображен один из этих серых пришельцев, одетый в костюм, и на нем было написано «Новый мировой порядок». Конечно, опубликованное приняли не очень хорошо, и моего друга довели до самоубийства. Это назвали самоубийством. Позже его дело было передано спецорганам, которые теперь признают, что это было убийство. Помимо этого, я также хотел бы упомянуть кое-что о своем отце. Мой отец был капитаном военно-морского флота Гитлера на подлодке. Он был схвачен и пленен. Я не знал об этом, пока он не рассказал мне всего за 2 недели до своей смерти на смертном одре. Все, о чем он рассказал, все просто шокировало меня. Я не верил своему отцу. Он находился отчасти в бреду или что-то в этом роде. И, конечно, происходили другие вещи. Так или иначе, он был захвачен французами, переведен в 3-ю армию США, и затем 3-я армия передала его военно-морскому флоту. И он был главным механиком, и это не подмастерье, а главный механик означает, что они могут взять кусок металла, сделать из него пистолет или часы, или другой тонкий инструмент. И он был главный механик. Позже он стал доктором медицинских наук и входил в группу авиационной и космической медицины военно-морского флота Соединенных Штатов. Он сыграл важную роль в содействии по созданию подлодки «Наутилус» и конструированию первой атомной предшественницы, первого атомного авианосца, а также других кораблей. Он ввел новые методы при создании очень маленьких и миниатюрных ядерных двигателей. Он даже содействовал созданию, помогал в созданию, участвовал в разработке печально известной сетки с ядерных двигателей, используемые сейчас в некоторых аппаратах, которые похожи на летающие тарелки, как их обычно называют люди. Да, мы это ВВС США и другие вооруженные силы приучили остальные европейские вооруженные силы называть летающие объекты неопознанными или в настоящее время идентифицировать их как летающие тарелки. Но именно мы фактически создали, сконструировали несколько подобных летательных аппаратов, которые называют черными аппаратами. Моя работа в качестве геолога и инженера заставила меня увидеть многие вещи, которые происходят в мире. Я бывал более чем в 70 странах. Также работал в НАТО. Я работал на объектах 3-го уровня секретности под грифом Райлей. Гриф Райлей имеет доступ к очень ограниченное число гражданских лиц. И может быть пару сотен военных по всему миру. Я думал, что делаю полезное дело для нашего народа, для Соединенных Штатов, а также для всего мира. Я думал, что отчасти контролирую ситуацию. Но в реальности все казалось иначе. Позже я узнал, что эти подземные базы в настоящее время используются как стратегические базы на случай объявления в стране военного положения. Сейчас наших военных специалистов используют в военных колледжах и тому подобных для обучения таких людей. Как бывшие русские спецназовцы из КГБ, и это прямо здесь, на американской земле. Я видел их собственными глазами, так же, как и остальные люди, геологи.
Кстати, я до сих пор остаюсь геологом, до сих пор веду геолого-разведочные работы, однако я не работаю больше на правительство. Я взял все эти секретные допуски, все государственные привилегии и отказался от них. Отправил их обратно им. Сами знаете, куда, прошу прощения за грубость. Когда я узнал, что некоторые из этих 131 базы спрятаны глубоко под землей, используются для подрыва конституционных свобод Соединенных Штатов против моего народа, я сказал: все, с меня хватит. Я не хочу к этому иметь никакого отношения. Мне сказали: господин Шнайдер, вы можете нас покинуть? Ну, я отвечаю: нет, могу. Я личность, и ухожу от вас, бросаю эту работу. И тогда мне говорят: что ж, мы вынуждены вас арестовать. А затем, как бы, между прочим, ну, ты должен закончить свою работу. И тогда я согласился с этим доводом, закончил за 3 недели то, что мы не доделали. В то время мой отец умирал, и мне разрешили вернуться домой. Более никогда не возвращался, чтобы забрать свой чек за свою работу. Никогда более. Эти люди начинают выказывать признаки наших злейших врагов. Я говорю о военных, которые сейчас занимаются обучением иностранных войск на американской земле, что совершенно противоречит Биллу о правах Конституции Соединенных Штатов. Вот для чего мы сформировали правительство, вот для чего наши предки формировали правительство. Республику этих Соединенных Штатов в первую очередь. Такой способ формирования длится уже 200 с лишним лет. Через планирование размещения солдат, взимание с нас налогов – это наше участие. Закон устанавливается указом или остальные известные в наше время случаи, среди всего прочего. Все в приказном порядке. Основной причиной, по которой мы стали свободными, свободной республикой, так называемым свободным обществом, возможно, одной из величайших наций, когда-либо живших на Земле, были заложены нашими отцами-основателями, которые сейчас так сильно отличаются от тех, кто сейчас работает в наших федеральных правительственных структурах. Итак, я выступаю здесь сегодня, чтобы затронуть ряд вопросов. Один из них заключается в том, что этих подземных баз построено примерно 3 штуки на каждый штат. И вместо 12 тюремных лагерей построено 39. То есть почти по одной на штат. Они строят по 2 тюремных лагеря каждые 7 месяцев. Они строят 2 подземные военные базы в год. Каждый из них, между прочим, находится под землей. Они обходятся нам где-то примерно 17-26 миллиардов долларов. Там работает от 1800 до 10 тысяч рабочих, от разнорабочих до мастеров. Почти все средства полностью проходят через черный бюджет, или составляют более четверти черного бюджета. А это примерно 310 миллиардов долларов. Конечно, вы можете спросить, откуда такие цифры? Ну, черный бюджет, как мы знаем, черный проект, как их все называют, черный, они означают скрываемый. Скрываемый от Конгресса, скрываемый от американского народа. Очень многие люди даже не имеют о них никакого понятия. Но черный бюджет съедает более 500 миллиардов долларов в год. И отчасти эти огромные суммы денег идут от продажи ЦРУ наркотиков и деятельности Агентства национальной безопасности, совершающие тайные операции в основном в Панаме и Южной Америке. Теперь этими операциями занимаются сейчас и в России. Я имею в виду вывоз оттуда и обработку стратегических металлов. Кстати, вы можете спросить, откуда приходят все эти виды новых интересных металлов? Здесь на доске у нас есть новая таблица Менделеева. Здесь имеется 140 элементов. Сейчас в наших вузах изучают, я был в средней школе примерно неделю назад, и я видел там новое издание периодической таблицы Менделеева.
На ней было 105 элементов. Нам что-то не договаривают. Нам лгут на каждом шагу и на каждом углу. Нас считают минимум кретинами. Таким образом, само правительство сделалось независимым образованием, независимой налоговой организацией. Это образование, является вещью себе, никому не подотчетно. Это даже не так называемый новый мировой порядок. Они просто труд напролом делают все, что им заблагорассудится. Никаких проверок там не проводится, им не нужно беспокоиться об этом. Иногда появляются сенаторы, которые крутятся то здесь, то там. Но сенатор узнает либо хорошо, либо не очень, но толку от этого никакого нету. Теперь, если мы хотим сами управлять своей страной, если мы хотим заполучить обратно свою страну, мы должны сначала спросить наших государственных чиновников, способны ли они говорить нам правду. Если нет, объявить им импичмент или лишить их своих должностей, или судить как предателей. Это довольно жесткие меры, но об этом постепенно начинает задумываться все большее число людей, что такие меры могут оказаться единственным выходом. Кроме того, отцы-основатели нашей нации, Джордж Вашингтон, Патрик Генри и еще кое-кто говорили, что ни в коем случае нельзя выпускать зверя из клетки. Они имели вычесть из-под контроля правительства. Не позволяйте вашим правительствам стать таким, как Англия. В то время говорили они. И они предупреждали нас об этом. Прежде всего, США это не демократия. США более не республика. США должны быть республика, которую поддерживает вся нация, стоящая под Богом. Почему мы не можем более даже молиться в своих государственных школах? У нас должны быть судьи из Верховного суда, которые говорят нам, что нам делать, растолковывать нам, чем и как заниматься, как будто мы не можем видеть своими собственными глазами и понимать своим собственным умом. Повсюду проводится отвратительная политика, я полагаю, не нужно мне вешать лапшу на уши. Хорошо, по другой теме у меня имеется еще ряд вопросов, они здесь передо мной. А один из них, я могу показать его, это тяжелый кусок породы. Он имеет массу примерно чуть более фунта. Его вес 2,5 раза больше веса урана. Это он не радиоактивен, он никогда не может быть радиоактивным. Он состоит из земных элементов, редкоземельных материалов и порошкообразных металлов, а также из инопланетных неземных элементов. Их добывают из разбившихся летающих тарелок или нечто в этом роде. Случайно, если они разбиваются в пустынях или на нашем дворе, так сказать. Эта порода называется миронитом. Его используют во всех самолетах стилс, во всех черных секретных летательных аппаратах, построенных по всем черным бюджетам. Кроме того, в очень незначительном количестве в обивке черных вертолетов. Называется миронит. Вот еще кусок, вероятно, чистейший титан. Вряд ли вы его когда-нибудь слышали или видели. Но настолько чист, его также используют в сплавах с другими инопланетными элементами, которые сделать чрезвычайно трудно. Он способен выдержать температуру свыше 7000 градусов по Фаренгейту. Последние 2,5 месяца мы строим новый класс подводных лодок «Феникс». «Феникс» — это класс подводных лодок, создавался по программам, которые финансировались из черных бюджетов. Каждый из таких подводных лодок стоит $208 миллионов. Все их корпуса, которые весят примерно 10 тысяч фунтов, изготавливаются из титановых сплавов. Теперь мы можем прямо сейчас оценить полученные данные. У нас имеется 106 таких подводных лодок. Они бороздят воду и волны. Они могут погружаться на глубину более 7000 фунтов. Я получил эти данные 3 месяца назад. Это поистине фантастическая субмарина. На ней
установлено 11 ядерных двигателей Great Bit, двигателей, все в рабочем состоянии, с очищением воздуха, и, между прочим, это не простая ядерная установка, двигатели. Они очень малы в размерах, наверное, не более чем эта трибуна, весит меньше 3000 фунтов. Полагаю, каждая равноценна 3 авианосцам класса Enterprise. Но эти подводные лодки класс Феникс состоят из этого металла. Теперь откуда добывают этот металл? Он складируется в целом ряде стратегически важных мест. Предположительно, из тех историй, что я слышал, этот металл добывается на Луне. Но мне нет возможности доказать это. Так или иначе, полагаю, что мы, возможно, получаем его из России, будучи переработанным в космическом пространстве. Как насчет наших шаттлов? В настоящее время совершаются секретные запуски шаттлов где-то раз в неделю, туда и обратно. Что это за челноки? Ну, очевидно, на них имеется два типа собственной небольшой лаборатории, космической станции и все такое в этом роде. Помните, все, что вам говорят, лишь малая доля правды. Это не настоящая истина. Может быть, 5% всей правды. Может быть, даже меньше. Будьте уверены, вам многого не договаривают. Другим стратегическим металлом является некий особый брусок с каким-то странным на нем вкраплениями, странными вкраплениями кристаллов. Скалигидральные кристаллы необия, оксиды титана и меди. Подобный комплект группы элементов не найден на Земле, и определенное количество его разрабатывается в Лос-Аламосе через компанию AT&T и другие наряды компаний-подрядчиков, занятых в конструировании всех этих черных секретных реактивных самолетов. Все они, в том числе спортивные модели маленьких летающих тарелок, мы иногда наблюдаем над озером Грум. Кстати, если вы случайно окажетесь с камерой в тех местах и сделаете кое-какие снимки так называемого района поблизости озера Грум, скорее всего, ваше оборудование будет конфисковано. Также будет конфискован ваш автомобиль, ваш дом к вам будет относиться как к торговцу наркотиками и посадить в тюрьму на 5 лет, до 5 лет и $1 миллион штрафа. Не думаю, что лично слышал об этом. Не уверен, что подобного рода бдительность нужна нам в Америке. И мы должны избавиться от нее, иначе мы умрем без Америки. Вот еще несколько других элементов. Вот очень легкий элемент. Он состоит из металла лития, а также инопланетных элементов, чуть тяжелее водорода, но немного легче гелия. Его также разрабатывают, используя для скрытых методов движения. И он также находится в своеобразной неправильной кристаллической форме. Между прочим, неправильный треугольник – это разносторонний треугольник с разными по величине сторонами. Неправильная металлическая кристаллическая структура, безусловно, относится к инопланетным элементам или инопланетным технологиям, приспособленным к нашей собственной технологии. Его передали мне примерно год назад, и он называется «Неземная капля Авроры». Предположительно, его используют в обшивках черных самолетов, что предположительно позволяет достигать чрезвычайно высоких скоростей. Они светятся красным светом от нагрева, иногда белым. И после посадки остывает, и этот материал стекает с них по каплям. Этот материал напоминает прорезиненное покрытие, но он не резиновый, могу вам сказать точно. Он твердый, как пора лавы, и даже тверже, и способен удерживать огромные температуры. Но тем не менее, некоторые из них изнашиваются раз от раза, и поэтому их списывают в утиль и выбрасывают как мусор. Вот несколько из оставшихся частей. Вот одна из самых сложных, так называемых техногенных пород. Опять же, он получен из ряда инопланетных составляющих, получен на основе чужеродной кристаллической структуры, по очень продвинутым технологиям. Он примерно в 11 раз крепче алмаза и около 70 раз тверже алмаза.
способен выдерживать температуру свыше 10 градусов, 10 тысяч градусов по Фаренгейту. Используется для очень тонких покрытий или окон, маленьких окон в сверхзвуковых самолетах. Самолеты, которые превышают число Махов в 5 раз. Вот интересный артефакт. Вот здесь есть кусок породы, который, кстати, насчитывает 100 тысяч лет, которому насчитывает 100 тысяч лет. На его сколе виден некий инструмент. Порода найдена в Сирии. Простите, Верда, нет отпечаток. Этот отпечаток похож на ископаемый, но это не так. Этот отпечаток небольшой механической части на своего рода маленькую лопасть несущего винта. Этому камню 220 миллионов лет. Кто создавал машины 220 миллионов лет назад? Может быть, фон Деникин был прав в конце концов. А вот фактически кусок фрукта, превращенного в агат, или нечто похожее на известь. Его даже один раз пыталась клюнуть одна из птиц. Таким образом, он моментально превратился в агат. Он имеет аналогичную структуру агата, наподобие материала, найденного в Хиросиме и Нагасаки после тех атомных взрывов в войне Второй мировой войны. Там травы, цветы, лепестки цветов и другие вещи мгновенно окаменели, превратились в агат, что аналогично процессу кристаллизации. Однако этому предмету около 20 миллионов лет, но он до сих пор сохранил свое первоначальное зеленоватое покрытие, практически не изменился, идеальное состояние. А это найдено на плантации чеснока, имеет возраст между 20 и 35 миллионами лет. И опять же он имеет аналогичное розоватое покрытие. А вот некоторые из кусков металла с обшивки разбившихся дисков в Розвилле. Мне его дали, когда мне было 14 лет. Моему отцу пришел один из его старых друзей, кто работал на флотском активе. Он служил в Королевском флоте Англии. Тогда мне было 14. Я сказал: «Ой, папа, можно мне взять один кусочек? Можно я спрошу у Джонни?» «Ой, иди спроси у него», — ответил отец. «Он тебе может дать все, что сможет. Подобного рода вещи тоже». Я сказал: «Джонни, как вы думаете, могу я иметь этот кусок металла?» «О, нет, это невозможно». И папа говорит: «Ой, дай его малышу, какого черта? Он все равно его скоро потеряет». Но я его не потерял. Он сохранил у меня своего рода уникальную вещь. Ему удалось скрыть обшивку аппарата, кстати, благодаря капельному нанесению на поверхность жидкого азота, после чего по обшивке стукнули механическим или гидравлическим молотом, он разлетелся на мелкие кусочки. Материал обшивки был позже проанализирован и приспособлен для нужд нашей собственной технологии. Все эти артефакты прекрасно сохранились. Но опять же, главный вопрос в том, к чему это все приведет. Мы практически не знаем, к чему все это приведет. Раз и раз нам перепадает то новый компьютер, то кварцевые часы, то еще что-нибудь. Какая-нибудь безделушка. Типа тех, какой мишерой дали у индейцев пару сотен лет назад. Но мы получаем эти мелкие безделушки, но ком черного бюджета по-прежнему касается и достигает уже более $1 триллиона каждые 2 года. Это где-то между 1023 миллиардов и 1,31 триллион долларов каждые 2 года. Каждый уходящий год черного бюджета не проверяется, не контролируется, что фактически просто подрывает экономику нашей страны. Это первое. Второе, это то, что эти подземные военные базы в первую очередь понадобились бы, если бы разразилось нечто вроде ядерной войны, или имелся определенный враг, или если бы нас атаковал Китай или еще кто-то еще. Я был бы не против пары десятков подземных баз для правительства, и они теоретически могли бы помочь нам восстановиться наподобие Феникса из пепла. Но не 130 же баз. Если вы собираетесь согнать людей в подтюремные лагеря, что может быть лучше подземных лагерей, о которых никто не знает, где они расположены. Поэтому, опять-таки, эти подземные базы, скорее всего, были спланированы как подземные концлагеря для рабского труда на новый мировой порядок.
Новый мировой порядок, кстати, создается, вероятно, единственной силой, о которой мало кто говорит. Творцам нового мирового порядка даются указания, так же, как и Организация Объединенных Наций. Верите в этом или нет? Со стороны более мощных инопланетных сущностей из космоса. Мы можем называть их большими серыми или небольшими серыми. Но это воистину зловещей силой. И вы можете спросить, хорошо, но как же мы не замечаем подобного рода вещи? Представьте себе, если вам говорят только 5% от правды, то есть совсем немного, чтобы что-то понять. Это первое. А второе, вы не найдете слишком много людей, которые бы приехали сюда и пробовали бы добраться до истины. Но совершенно мне хотелось бы все же попробовать и сделать это для вас. Тем не менее, прошу вас, выйдя отсюда, делайте наше общее дело. Не обязательно верить в то, что я говорю. Но вы, выйдя отсюда, туда, говорите с людьми, неважно с кем, будь то парочка соседей или друзей, или типа того, и говорите, ведь один скажет двум, и двое скажут четырем, и довольно скоро у нас наберется целая комната людей, которые будут в курсе, и оттуда информация будет распространяться далее. Кроме того, общественное мнение будет постепенно влиять на изменение черных бюджетов и этих секретных программ. Если буду делать это я, буду заниматься миллионы из нас, то мы будем информированы и будем делать то, что должны делать. То, чем сейчас занимаемся. Собирайтесь и говорите. Конечно, большинство из нас, взрослых, способны сеять правдивые факты от вымысла. Мы, большинство из нас, все отдающие себе отчет, взрослые, способны отличить реальные факты от вымысла и понимать, как их используют или злоупотребляют ими. Таким образом, мы должны продолжать изучение, продолжать говорить. Если этим буду заниматься только я, то не очень много людей знают о том, о чем я вам рассказал. Я провел более 30 выступлений в США, Канаде, Японии, побывал в Англии, в Японии не совсем законно, и вернулся в те же выходные. Они вышвырнули меня оттуда, но я выступал с докладами на ряде семинаров, и ими очень заинтересовались. Теперь, если я городил всякую чушь, ерунду, то меня никто бы не слушал. У меня не было бы той аудитории, но она у меня есть, и меня слушают. На мою жизнь было совершено более 13 покушений с начала этого года. Тут присутствуют дамы, поэтому я не могу показывать, что они со мной сделали. Но Эл видел мои раны, имеется кое-какие свидетели, которые посещали некоторые из моих прошлых лекций. Они могут подтвердить, что у меня имеется огнестрельное ранение. Меня пытались вытолкнуть на проезжую часть, впихнуть на дорогу, но в основном стреляли и тому подобные вещи. Была и рукопашная борьба с некоторыми из этих типов. И хоть я был и не в лучшей форме, все же сумел постоять за себя. И близок к тому, чтобы показать вам здесь, что они со мной сделали. Но в основном мне хотелось бы дать вам лишь обзор того, что происходит. Если у вас есть какие-то вопросы, то я готов на них ответить. Пожалуйста. Он джентльмен, но, пожалуйста, говорите погромче. Yes, I was involved in 1979, in August, late August of 1979. I was involved working through Los Alamos laboratories at Dulce, New-Mexico, and what's now known as the Alien-Human War. 66 Secret Service agents, government workers, geologists, and the like. I almost bit the dust. I could have been number 67. Lost their lives that day because the government lied and knew full well what was underneath. And what we'd done is, out in the desert there, we had drilled in a period of a couple of days, we drilled 4 of these holes that went down several thousand feet. And one of these holes kept bringing up dirty dust and putrefying odors and broken off machine bits and other kinds of things like that. And
boring machines as well as lasers came up damaged. And of course, there was a probe that was sent down, and that came up totally missing. And so people were sent down there, and I was one of the people. And when I got down there, of course, the odor was, and remember, I was in a spacesuit type environment. All I had was a small tool belt with special sensors, a small rock hammer, and a rucksack for mineral specimens and other kinds of things like that. And I had my little pistol. And being an engineer, didn't have time to carry a big hunk of pistol like most of these Green Berets carry, stuff like that, black berets. I carried a little Walther PPK with a 9-shot clip. Now, as soon as I got down this hole, standing about from me to this gentleman over here in the front row, about 10 or so feet away, 7 feet away, something like that, was one of these 7-foot-tall stinking alien guys, and I didn't waste any time. I said, I'm not fiddling with you guys, and boom, away you go. And I was one of the rare few that had been allured that this may or may not occur, and so basically was given ET training, but a lot of these other people weren't. And we were, in fact, it was asked, are there aliens in the area? And of course, the big question was no. And that was a big lie. And of course, 66 people died that day. I have a big hole in my chest. I lost my lung was literally burnt out of me. My fingers burnt off of me. My toenails burnt off of me. My skin was, I was in radiation isolation therapy for 400 plus days. My bones were vitrified or burnt. I was cooked. I managed to survive. Here, telling you something about it today. But other than that, I'm the only talking survivor. There are only 2 other survivors, and they're in nursing homes up in Canada. And Canada refuses to allow the United States officials to talk to them, and they're in very bad shape indeed. One of them can't talk, and the other one doesn't want to. So they're regarded as Canadian heroes, and so they're being kept by Canada. Okay, this fellow over here. Speak up loud. Actually, yes, there's several. In fact, as I was coming to this talk, I was supposed to be here by plane, but there was a subsequent foul-up. Anyway, I drove all the way and did it in one day. But as I was coming over up near Cheyenne, there I noticed the military, Air Force and the Army are building a so-called new, in quote, boot camp, prison camp, right up in Cheyenne, brand new. And I was here 3 months ago, that wasn't there. So it's something brand new. In Colorado, yes, there's about 4 underground bases, one being at Denver International Air Base. I call it Air Base, Spaceport, or whatever you want to call it. Denver International Airport. No wonder your luggage gets lost. There are 8 levels underneath the airport, tarmac there, end quote, tarmac or cement mac. And so those bags could be there for a damn long time. Why, just imagine, if this was instantly turned to agate 30 or more million years ago, those bags could very well be the same way. So yeah, there's a number of them, and I wish I had a map with me. In fact, in subsequent talks, I'll have a map, which will be put on the overhead. In fact, my next talk, I plan to have just that. I had planned to bring a map here and had all the latitudes and longitudes of all the bases, and I can't do that. That would be a nice jail sentence for me, so I didn't bring it. So. But other than that, I'll have that all researched for you. Yes, this woman.
Yes, as far as there being an inner Earth, a hollow Earth or anything like this, no, I've never run into anything like that. However, Al Bielek has been on these tunnel trains at the better part of Mach 2, going from coast to coast in an hour and a half, faster than any jet plane that we got, including the SST, or thereabouts, the same rapid speed. But I helped build a lot of these tunnels, and all of the underground mountain or military bases are connected, all of them, all 131 of them. They're connected both by road, not a big freeway under there, but it's at least a 2 to a 4 lane road, rather narrow lanes, but they're there, and they're also high-speed magneto-leviton train tunnels. Yes, this lady over here. Stand up and speak up, please. What levels of military personnel know about this? Most of the levels of military know about this, especially the higher levels, higher officer levels. The enlisted, I'm sure, don't, or are basically kept in the dark like we are, end quote, we are. So, this fellow right here with the hat on. Well, there's 131 of them in the United States, 127 of them in the lower 48. There's some in Canada, I'm not counting those. There's some in northern Mexico, I'm not counting those either. They average about 4¼ cubic miles hollowed out underground, an average depth of 5,700 feet underground. Average cost $17 to $31 billion each. They employ anywhere from 1,800 to 10,000 people. And some very large ones now being built in Sweden, one of which is repudiated to be 30 cubic miles. It will take 5 years to build that one at a cost of about $2 trillion. And that's all being supplied by the United Nations. Yes. Anybody over here? No. This gentleman. Speak up, please. Okay, you want to know exact locations of all these? Well, for where all of your Army, Marine Corps, Navy, and Air Force bases are, they're with all this present, not the ones closed down. And by the way, the closed down bases are now being used for gasoline storage and equipment storage and these kind of things. So they're not really closed down yet. Boot camps, end quote, boot camps and all this kind of stuff. So-called prisoner camps and these kind of things. Right now our police, for instance, are being trained by the Air Force and the Army intelligence in martial law research, as they call it. How dare they call that by that name? So where these are, they're where every one of these strategic bases are now. In Colorado, in around Denver, there's 3 of them, and they're fairly small. Some of these bases are only maybe 2,000 to 3,000 feet in depth. Some of them were built a long time ago, back 35, 40 years ago, and they're only maybe 500 feet, and they're mostly for equipment storage. Denver, and then there's Fort Collins. There's also Colorado Springs area has a number of them. By the way, Colorado Springs is kind of a famous area. Nikola Tesla's laboratories were in Colorado Springs, and need I say more? I'll leave that up to Al Bielek. As far as Nellis Air Force Base, there's 9 underground mountain bases in Nellis Air Force Base. That's in Nevada. It's north of Las Vegas. There's going to be a UFO show and conference in Mesquite here later on this month, and that's up very close to, end quote, Area 51.
that whole area, by the way, the state of Nevada is 81% in quote, managed or owned by the federal government. The land is either restricted or run by the federal government. That's why there's groups rising as we speak, dealing with the problem very vociferously, and senators are now getting involved. So evidently waking up is occurring. Yes, this gentleman over here. Speak up, please. Okay. Yes, they are. The gentleman asked, are these tunnels connected to large caverns? Yes, these large bases are basically like this Coliseum. Everything's underground. Everything's a city underground. Most of these bases both have military bases, and they have all the accoutrements of life. Remember, each one of these costs quite a bundle of dough, and some of it in our tax money, but most of it in clandestine approaches, and that's definitely undermining the country. Yes. Well, some of them have a difficulty in understanding our language. It's too slow to them. If you've heard whale songs or bird chirpings at high speed, it's about what these aliens sound like audibly to us, so it's a bunch of gibberish. Yes, they've slowly actually broken down. There's 11 prototypes or 11 civilizations of aliens visiting this planet all the time, all of which are known by the U.S. military, 9 of which are not very good indeed. They're pretty bad news. 2 of which are benevolent, but the benevolent ones have supposedly left. They have their own little war of sorts, especially the Pleiadian groups and whatnot like that, of which Val Thor was repudiated to be a Venusian, but other people will alert he looks more like a Pleiadian. He looks normal human, except he's got 6 fingers and toes. He's got one oversized lung. He's got 2 hearts. He's got all kinds of weird stuff. Bones are bigger. Yep. The man asked, do I tie in the alien agenda to the New World Order? Yes, sir, 100%. I can elaborate briefly. The New World Order right now basically is dismantling countries, governments, telling governments not to war with each other anymore, basically, so that looks good on the outside. They're taking their orders directly from the aliens who've got their own timetable. They want the one world order because they want the planet for themselves. Of course, you've often heard of the term Global 2000, and that's a supposed sinister plot, or has been a group of sinister plots to produce biological weaponry to reduce or thin out the so-called ethnic cleanse the population of the planet by 5/6, or roughly 5 of 6 billion people, enslaving the rest to work willy-nilly with the so-called people of the New World Order. Now, another peculiar thing is the alien agenda is not really well believed nor understood by a lot of these one-worlders. They don't believe it. They think they've been singled out for their own end of glory, and what they don't know is they're just another human being, and according to the negative or bad aliens, they're just another, we're considered bags of food to them. They don't eat us like we think of a cannibal eating a hunk of meat, but they use our glandular secretions as part of their food base, their blood and our glandular secretions like adrenal chrome and other kinds of things like this. And in fact, the Atlanta Center for Disease Control has figured out ways that we can combat this and all this kind of thing like that. It might be where these new designer diseases like AIDS and Ebola and hantavirus and all these kinds of things have come up out of nowhere.
and these diseases, end quote, almost have a mind of their own. Yes, this lady here. Okay, lady asked, is the tunnel building having an effect with earthquakes? Yes, it could very easily be, although got to remember a lot of these underground bases are constantly being repaired, and so a lot of people have to be hired. As far as the U.S. government, second part of her question was, is the U.S. government modifying our weather? Yes, that's an affirmative. And we have, the U.S. government's been working with the Russians for at least since 1972 and maybe as early as 1966 on weather modification, and it's a well-known fact, and it's well employed. And by the way, they can literally weather modify a hurricane or a tornado out of existence. And the reason they don't do it is pretty obvious. And right, or they could actually send a plane inside of a hurricane, for instance, that would blow off an atmospheric bomb or a shockwave bomb in the eye of the thing, and it would completely dissipate. Well, they don't do this, of course, and there's probably other reasons for that, to see which way it goes or what kind of havoc and how we can study the havoc, and we go from there. This fellow way in the back in the black. How do we learn more about our general topic? Well, there's this particular fellow, his name is Richard Saudere, PhD. He wrote a book recently, Underground Bases and Tunnels, What is the Government Trying to Hide? That is one book. Then we have here's a popular science article, Secret Air Base. The government doesn't want you to know that Groom Lake, supposedly Groom Lake doesn't exist. Well, I guess if it doesn't exist, then me talking about it, I guess I can't be arrested or anything. I'm just full of poppycock here. Well, the editor, one of the editors of Popular Science that put this article out is now in federal prison. Then there's a book that called Stealth Fighter Pilot. These books are available. I got this one at Dalton's. This one actually was sent to me by the publisher. I did some test piloting, and the only thing I test piloted was would run the aircraft back and forth on the runway, the special runways we built at Groom Lake. There's a picture of me in uniform. And I can go on. And these publications are out now, and they're available. Yes, this lady over here. I can't hear you. What? Okay. Okay, that's kind of a mixed bag question there. She asks, with martial law being called, will precious metals and all these kinds of things. First of all, hoarding anything will be outlawed. If you hoard food, have a radio, any way of communicating, stash gasoline, these kind of things, you'll just be rounded up and that'll be the end of you. Martial law is martial law. Martial law is dictatorship of the worst form, or one of the worst forms. And her other part of the question, if I got it right, was when's the alien takeover? Well, the alien takeover right now is, and probably will be for probably the next 20, maybe 30, 40 years, will be basically in the background. The idea is to get the one world beast-like government order in place and to thin out the population of the planet. And then, of course, then all heck will break loose from then on. And whether it is, I don't often mix Bible and talk, but some people have alerted, well, this is already mentioned in the Bible, blah, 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 and all this kind of stuff. Well, that may be, but all I can tell you is
I've been face to face with one of these sinister characters, or a couple of them, saying the least, and most people would, just the shock of them seeing such a thing would cause them to not be in very healthy mode, frame of mind, as physical as well as mental. This man here in the blue coat. Well, it's a combination. What technology is used to build these underground bases? Well, we have lasers that can drill out, or basically deflagrate or melt out a tunnel 7 miles a day. And that tunnel is 28 feet wide, 28 feet high. You've been told about drilling and boring machines in a very slow, 1/4 mile a day. Most of that went out in World War II. Most of that's all World War I or World War II era materials. And once again, you've been badly lied to. I can hardly believe, first of all, I've worked on public engineering projects, and we do better in grinding up road beds and laying them down at the rate of 4 miles a day, and supposedly that doesn't exist. Well, I worked on one in the state of Oregon just a few months ago, and we built a tunnel for sewage tunnel and whatnot like that. It wasn't very big. It was about 6 feet across, and I drilled right through solid rock, right to base of under one of the hills in Portland for their new light rail. Did that in 2 days. But it was a small, complex tunnel. It was big enough for a man to crawl through and inspect. I was one of the people that inspected, so yeah. What technology? A lot of this is alien technology, readapted for our own use, but a lot of it's our own ingenuity too. So you can bet, how can you tell alien technology? Well, anything that's just absolutely outlandish, like taking a oxyacetylene welding torch and trying to cut into this metal and getting nowhere, obviously would be metals research, aircraft research and the like, and different tools and products, which things that are many times the hardness of diamond, or known hardened substances like boron. Obviously, that's nothing that we came up with on our own, but we could have over a several hundred-year period. But you've got to remember too that the military technology is outstripping the public sector technology at the rate of 44 to 45 years of technology for every calendar year, every 12-month calendar year here. So every year going by this time in 1996, the military technology will be roughly 45 years more advanced than where we are today. So it's quite possible that way back in 1943, the U.S. Navy not only caused the ship to disappear, it literally disappeared and reappeared. Basically, military technology right now is about 1,200 years more advanced than public state technology. And computer technology right now, it's off the scale, I can't tell you. It's just right now, and employing just in black jet and stealth aircraft, the new computers are so completely advanced that we couldn't get them in the public sector for maybe another 40 or 50 years. Yes, this lady here. Well, the lady asked, with the slave labor camps, the old, the infirm, the handicapped, are they going to be executed, and will there be executions? You can bet your bottom dollar there actually will be these things. I wish I knew more, but I don't. I've had my own agenda to kind of keep up and talk about. But other than that, yes, I would imagine so. If you look at all the 39
prison camps that are presently built, and they're called boot camps, by the way. And of course, these new trains that they have that have 143 shackle placements per train, they're a scary thing indeed. You know what they're called? They're called United Nations Prisoner Transfer Cars. Well, that's an appropriate name, I guess. Well, we got to wrap it up here. They're telling me it's time. I'll take one more question. This lady over here. Don't brainwash. They don't brainwash you. How do they brainwash 18,000 people that are working? Well, you sign this little piece of paper saying you work, you go to prison for the rest of your days. Or you're not going to be taking home a paycheck of about anywhere from $4,000 to $40,000 per month, depending upon your position. $40,000 a month is a lot of petunias. Okay, well, I got to wrap it up here, folks. So I'll be over in Al Bielig's booth. I think it's over in booth number 125. I can take other questions there and let you take a look at artifacts. And once again on these artifacts, in a very few minutes, don't handle them, just look at them. Thank you very much.